Selamat datang di channel Tura Partayana. Di video sebelumnya, aku sudah berkeliling bersama Dayana dan mural ke tempat-tempat yang sering kunjungi di Astana. Nah, dalam video kali ini, aku bakal berkeliling ke Museum Kazakh Q&A bersama Dayana dan nantinya kita akan jalan-jalan bersama kuda. Nah, penasaran kan? Nonton videonya sampai habis. В общем, я теперь видеоблогер тоже. Вот он сзади. Да, я теперь тоже видеоблогер. Ага. Это фонтан. Ага. Видно? Видно? Вот. Ну, И где-то. мы идем в музей. Wow, National Museum. Tuh, lihat nih. Wow. Krasiva. Ini kita udah nyampe guys, cuman gede banget cuy. Gue gak tahu ini boleh di video apa enggak. Masa pasti ada. Ini adalah Museum Kazakh Eli. Museum ini adalah sebuah museum yang terletak di Astana, yang didirikan untuk memperingati sejarah, budaya, dan identitas nasional bangsa Kazakh. Nama Kazakh Eli berarti bangsa Kazakh. Museum ini menampilkan berbagai pameran tentang kehidupan tradisional, perjuangan kemerdekaan, serta perkembangan Kazakhstan sebagai negara modern. Arsitekturnya yang khas dan isi pameran itu menjadikan simbol kebanggaan dan persatuan rakyat Kazakhstan. Постоянный громко кемес. Если это камень, что ли? Meteor? Нет, это камни просто. Jadi kita nggak boleh tahu kita dibeli rekamnya. Nah, Это со времен Месолита. Камни. kamera dah. Nah, salah satu keunikan utama dari museum ini adalah isi pamerannya yang lengkap. Это именно в Казахстане, что? Дом Казахстана. Типа хижины до создания ее. Вот 3000 sebelum Masehi. Jadi 3000 sebelum Masehi. Ты когда-нибудь видел труп в музее? Труп. Что такое труп? Вот это? Скелет, да. А. Два, три. Тебе интересно музей? Реально? Yang menariknya, pameran di museum ini tuh nggak hanya bersifat statis. Museum Kazakh Eli menggunakan teknologi interaktif dan multimedia untuk menyampaikan informasi sejarah. Keren banget ya. Jadi pengunjung tuh nggak cuma ngeliat doang, tapi juga bisa merasakan dan berinteraksi secara langsung dengan konten yang ditampilkan. Wow, keren sekali. Как было место? Да, можно. Oh ya, harusnya fotografer selalu. Ini foto. Nah, setelah melihat sejarah Kazakhstan di Museum Kazakh Eli, perut kita tuh udah keroncongan nih buat kita isi aja di kafe. Sambil kita makan di kafe, langsung aja aku Q&A bersama Dayana menanyakan kehidupan pribadinya selama tinggal di Kazakhstan. Oke, ini mulai harganya di kafe ini tuh dari 3.000 tenge sampai 10.000. Makanan beratnya apa? Minimal tuh 7.000. 7.000 kali 32 itu 210.000. Kalau yang paling murah tuh pasta. Pasta tuh 140.000. Dessertnya juga 90.000. Wow, mantap ya. Это странно. Да, почему? Ну, странно, когда мы кусаем и снимаем. Ага. Нормально. Да, мантап. Чакап. Чакап. Следующий вопрос. Но ты именно не хочешь именно жить именно в другой стране? Хороший вопрос, потому что я не знаю, как жизнь повернется. Я живу по течению жизни, доверяю Богу и просто живу. Короче, я не знаю, у меня всегда есть мысли переехать, но есть много препятствий, так что пока не знаю. Куда жизнь занесет, там буду. Ну, именно ты не хочешь именно попробовать. Ну, ты уже была в Индонезии, да? Тебе нравится или нет? Ну, именно не про страну, про атмосферу, так далее. Тебе нормально жить? Мне нравится, но я начинаю быстро скучать. Ну, я тоже чувствовал. Хотя бы мне нравится Москва, очень понравилось. Но иногда скучал. Наверное, из-за того, что я не постоянно здесь. Например, я просто 1 месяц, и мне уже, типа, хочу обратно в Индонезию. Да, у меня тоже. Вот. Если бы у тебя есть свой квартал, если свой дом именно в такой-то стране, то мне удобно. Но ты знаешь, что это зона комфорта? Поэтому, с одной стороны, я думаю, да, я перееду, но пока не знаю куда. Ну, я знаю, ты любишь Астану, чем Алматы. Да. Тебе нравится? Мне нравится. Просто непонятно, почему у вас мало порций. Не знаю. Но когда я пробовала этот, nasi goreng давали в таких тарелках, так много. Oke, jadi kita sudah posting fotonya di Instagram bersama Dayana. Kolaborasi posting. И уже 3 года ты уже не занималась блогером, да? Но я видел именно несколько человек не нравится. Но хотя бы именно тебя или мне тоже. Вот. Как ты думаешь, сначала быть популярным тебе нормально или какие-то проблемы психологические?
Мне на самом деле, я читала комментарии вчера. Реально? Да, я переводила их. Ну, мне было интересно. Раньше я почему-то реагировала на это остро, знаешь. Я расстраивалась или плакала, когда мне такое писали. Но сейчас я поняла, что счастливый человек, он никогда не напишет плохих комментариев. Потому что банально ему не до этого, ему все равно. Ему не хочется нести, быть, ну, какую-то плохую энергетику, да, плохой вайб в мир. Ему хочется, наоборот, позитивом заряжать других. А люди, которые пишут плохие вещи, у них просто нет настроения. Вероятно, у них в жизни что-то плохо. И, если честно, у меня нет никакой там ненависти, обид к таким людям. Мне вас жалко, реально. Но я не обижаюсь, правда. Я желаю, чтобы у вас все было хорошо. Да. Мне кажется, что хейтерам очень нужно пожелать счастья. Потому что, если ты заметил, люди, которые пишут, ну, вот, например, у тебя хорошее настроение, да? У тебя хорошее настроение, и ты подумаешь о том, что нужно написать что-то плохое кому-либо. Тебе не хочется этого делать, правильно? Соответственно, что мы думаем? Что те, которые пишут комментарии, у них просто все плохо. Да, ну да, согласен. После того, что ты уже не занимаешься именно типа как блогером, да? Сколько раз ты уже сходила именно посольство именно Индонезии? Много раз, да? Много раз. Ну, хотя бы ты очень любишь Индонезию. Да, и мне нравится в посольстве находиться, потому что там все люди очень веселые, доброжелательные. И всегда, когда ты приходишь, они зовут тебя то в боулинг поиграть, то еще что-то. Реально? Да. И всегда такая халяль-вечеринка. Да. Мне нравится там. Nggak ya? Отдельная любовь к посольству. Jadi kalau misalnya kita ngelihat udah situasi udah lama banget 3 tahun yang lalu dan sebenarnya terlepas dia seperti apa ya zaman dulu ya mungkin kayak orang ngiranya ada masalah dan aku juga jujur nggak tahu ya Cesna govore ya nis znal problemu na samom dele no у меня тоже была проблема тоже типа пусть забудь понимаешь типа потому что если бы я Даяна я больше не хочу общаться с Индонезией потому что у меня много хейтеров зачем вот а ты до сих пор именно сходил посольство и так далее поэтому мне интересно. Я просто помимо хейтеров было очень много людей, которые писали мне добрые вещи. Я не могу забыть добрые вещи, то есть, которые мне писали, мне очень они помогали. Да. Очень много у меня есть друзей с Индонезии, у меня есть там целая семья, поэтому я люблю индонезийцев. Они мне очень много в жизни дали. Да. Нельзя сказать там, что я там их не люблю, или вот они мне там сделали что-то плохое. Нет. В каждой стране, в каждой нации, да, то есть у казахов тоже такое есть, там, у россиян тоже такое есть. В каждой стране есть несчастливые люди. Ну, да. Это не значит, что нация плохая или страна плохая. Это просто несчастливые люди, и их просто жалко. Но помимо них, если ты видел, у меня очень много фан-аккаунтов, у меня очень много людей, которые меня любят. И благодаря таким людям я, наверное, и не держу обиды и зла. Вот, поэтому я люблю всех. Ini adalah opini dari Dayana. Спасибо. Да, Тебе тоже хлопаю. Да, ну, спасибо, что мы погуляли еще. Но хотя бы сегодня последний день, завтра я улетаю. Но мы еще увидимся кататься на лошади. Кататься на лошади? Да. Еще я в Индонезию прилечу тоже. Кататься? На лошади? Да. Каталась. Да, реально. А боулинг? Боулинг тоже играл, но я на лошади плохо катаюсь. И боулинг тоже плохо играю, знаешь? Хорошо. Ну, jadi kita nanti hari terakhir kita bakal jalan-jalan sama Dayana sama teman-temanku juga, sama им друзьями, которые вечера. Да, вообще Да, нормально. нормально. Экстраверт. Я амбиверт. Да, Коста, Изабел. Тоже амбиверт. Да. Дева, Virgo. Спасибо, папа. Пока. Bye-bye. Selamat malam. Selamat malam. Nah, itulah guys curhatan dari seorang Dayana yang mungkin bisa menjawab semua rasa penasaran kalian terhadap Dayana. Kita lanjut seru-seruan bersama mural juga. Nah, yang serunya kita bakal menunggangi kuda. Нет. А ты? Dayana masih di sana dia. Akhirnya kita sudah sampai perjalanan 1 jam ini, capek banget. Kasian banget, Dayana lagi diikat deh. Блин, ветер не решил. Wow. Top model Porsche. Is there an emotion? Is there any way
Wah, seru banget nih kegiatan di day terakhir di Astana bersama Dayana dan Mural. Ini udah terasa kayak jadi sahabat gitu, padahal baru kenal 3 hari bersama Dayana. Tapi sama Mural mah udah 5 tahun. Udah 7 tahun kali ya, udah 7 tahun bos. Nah, untuk next videonya mereka bakal nyusulin aku ke Almaty. Wah, gila banget ya, mereka seniat itu ya selama aku tinggal di Kazakhstan. Terima kasih buat kalian sudah menonton sampai habis. Jangan lupa follow dan subscribe channel Tropartena. Sampai jumpa di trip selanjutnya. Paka-paka.